Во, ништяк. Вот, дорогие друзья, закончили камин полностью с разработкой в 3D проекте. Вот наш мастер, фломастер. Вот получилась такая красота. Неси шашлык. Сейчас будем. При открытой дверце тоже, короче, работает. Сверху все облагородили декоративным камнем от Камень-Град Плюс. Окантовочку сделали красиво. При закрытом подвале нормально вообще работает. Так что, кто желает такую же красоту, обращайтесь, звоните, пишите.